Навасана, поза лодки. Сгибаем ноги в коленях. Берем под коленями, прижимаем колени к себе. Вдох. Наклоняем корпус, выдох. Выпрямляем колени. Смотрим на большие пальцы ног. Локти в сторону. 1, 2, 3, 4, 5. Сгибаем ноги в коленях, поднимаем таз. Вдох. Выдох. Второй раз. Берем колени. 1, 2, 3, 4, 5. Сгибаем. Вдох. Поднимаем таз. Выдох. Третий раз. Берем колени к себе. Вдох. Выпрямляем. Держим руки вдоль тела. 1, 2, 3, 4, 5. И полный виньяса. Вдох. Переворачиваемся вперед. Ноги назад. Выдох. Собака мордой вниз. Собака мордой вниз. Вдох. Смотрим вперед. Выдох. Сгибаем ноги в коленях. Левый и правый вперед. И садимся. Садимся. И ложимся. Ложимся и покачиваемся слева направо. Останавливаемся. Покачиваемся.